Детик. И в этом видео я расскажу уголок для Марсельки. Выглядит он вот так вот. Давайте ж перейдем. Тут у нас такой песок, я типа еда, ну типа. Тут у нас блестяшки, игрушечка там лежит, блестяшках. Это у нас губка. Тут у нас всякие сосочки и баночки. Тут э, каша. Это не ов. Это каша. Тут мы кормим иногда. Иногда наливаем воду, чтобы сделать кашу. Э, тут заготовка для каши. Потом тут у нас клей. Крем. Резиночка. Вот эта баночка тут у нас с чтобы не готовить каждый раз, я просто выливаю и надолго она попадать. Вот. Потом тут у нас каша, вот сейчас вы можете по-реальному ее нормально увидеть. Сейчас вам покажу я. Вот. На самом деле она очень-очень пахнет и в новой баночке. Вот, тут расческа, и тут у нас карандаш такой, что всем мы мешаем и открываем. Тут у нас карточки и всякие разные рисунки. Тут у нас э, лежит браслеты, а тут соски и тоже браслеты. У нас их очень мало. Ну что ж, если вам это видео понравилось, ставьте лайки, если нет, дизлайки. Всем пока-пока!